Всем добрый день! Сегодня у нас на обзоре еще один камин. Это камин Royal Flame, модель Diaramic 33 LED. LED подсветка у нее необычная лампа, уже светодиодные лампочки. Вот, что мы про него можем сказать? Ну, помимо того, что он такой большой, у него форма такая. Ну, это тоже камин встраиваемый, его можно встроить в стену. Вот, камин с обогревом, камин также, как с классической индикацией. В отличие от других каминов, действительно светодиодная подсветка, которая практически ничего не потребляет. Регулировка, классика регулировка яркости пламени. Вся здесь, да, вот включение. Так, у нас включен. Да. Яркость пламени. Вот у нас сейчас стоит самый маленький режим яркости. Мы можем включить максимальный. Вот это максимум. Чуть меньше, меньше, еще меньше. И вот совсем маленький. И вот снова яркий. Можно включить подсветку вкладки. Вот. Выглядит тоже очень эстетично. Так, вот сейчас мы можем включить подогрев. Темп. То есть вот сразу включается на 60. Еще раз нажимаем на 30 градусов. 28, 26, 24, 22. И следующее уже включение. То есть минимальную температуру, которую можно выставить, 22 градуса. Вот. И таймер. 10 минут на выключение, 20 минут, 30 минут, 40, 50, 1 час, 2 часа, 3 часа, 4 часа, 5 часов, 6, 7, 8, 9. Все. Максимум на 9 часов таймер. Теплый воздух, там стич элемент достаточно маленький, то есть он вот таких размеров, то есть совсем небольшой. Но на почти 2 киловатта, 1,8 Да. киловатта. Теплый воздух поступает не из всей этой щели, да, а, соответственно, с той части, где находится нагревательный элемент. Там стоит стич элемент, то есть это гарантирует максимально быстрый нагрев. Ну, моментально нагревается. Да, минус стич элемента в том, что, конечно, если пользоваться постоянно, со временем все-таки нить перегорит и выйдет из строя. Ну, я думаю, что столько не напользоваться. Ну, так как камин не является основным источником обогрева, да, мы думаем, что пользоваться им активно никто не будет. Но, тем не менее, достаточно удобная вещь, когда резко похолодало, можно максимально быстро обогреться. В принципе, что здесь есть? Да? Здесь есть большой экран, большая вот вся вот штука, дровница вся, да, то есть пульт классический, да. малюсенький пульт. Доступная цена стоит всего лишь 19 тысяч рублей. Вот. По сравнению с димплексами, это, если аналогичный димплекс, он будет практически в 1,5 раза дороже. И еще у него есть потрескивание дров. Да, вот здесь вот звуковая имитация потрескивания дров. Тоже можно с пульта регулировать громкость. С пульта включается, да, потрескивание дров. и будет потрескивание дров. С пульта регулируется подсветка, звук потрескивания и яркость имитации пламени. И регулировка таймера. Включение-выключение, там индикация задается. В принципе, все. Здесь не стекло, здесь пластик, здесь, соответственно, железка. Вот, поэтому как бы все достаточно просто, надежно. И кто делает? Да. Сделано, конечно же, в Китае, но сделано хорошо. Вот. Поэтому мы уже не первый такой камин смотрим, да, и в принципе они стоят своих, наверное, денег. Они пользуются да, огромным спросом, потому что очень доступная цена, выглядит все достаточно эстетично. А так как говорится, нет никаких элементов, отражающих принадлежность камина, да, потому что вот эта наклейка отдирается. В принципе, человек-обыватель, он не понимает, камин это из разряда дорогих или из разряда более доступных. Поэтому, но эстетика остается прежней. Поэтому 20 тысяч рублей для такого красивого... Цена оправданная. По сравнению с конкурентами цена оправданная. Да. Поэтому, в принципе, все. И все управление очень удобно, пульт маленький, удобный. И здесь даже если нет пульта, можно, да, подойти. Кнопки, причем сделаны очень интересно. Они, то есть они не утапливаются глубоко, они так прям тактильно, очень удобно нажимаются. И выглядят достаточно стильно. То есть они не выглядят из дешевого пластика, на ощупь они тоже выглядят достаточно прилично. Вот. Поэтому рекомендуем к покупке однозначно. Пламя значит меняется. Еще здесь фишка такая, я не знаю, сказал, меняется, у него можно менять подсветку отдельно дров и отдельно подсветку пламени. Да, вот. То есть можно сделать дрова ярче, пламя поменьше, или наоборот дрова поменьше, пламя побольше. Это все с пульта можно регулировать.
Ну, В принципе, так на надо цену говорить. Все вроде так достаточно, дрова нормально прорисованы. Ну, да. В принципе, все. Если бы да, ценник бы был дороже, если бы это было стекло. Но можно сказать, что пластик достаточно хороший, если его постоянно не протирать какими-нибудь материалами, которые могут Грубыми, поцарапать, да, то он не потемнеет. Не, ну аналогичный, допустим, стеклянный будет стоить там в 2, а то и в 3 раза дороже. Поэтому пластик здесь с одной стороны минус, с другой стороны плюс. Поэтому главное протирать специальными микрофиброй, так, тряпочкой, и прослужит достаточно долго. Поэтому ухаживать за ним больше никак не надо. Поэтому все, будем ждать еще камина. Будут вопросы, пишите в комментариях, подписывайтесь на канал. Да, расскажем поподробнее. Все. Спасибо.